Їй лише 14 років, однак її голосу можуть позаздрити навіть зіркові виконавці. Анна Трінчер, учасниця другого сезону проєкту Голос Діти. На сліпих прослуховуваннях вона вразила суддів своїм виконанням пісні «Let it be». Сині вона почувається особливо. Анна має проблеми із зором, однак ніколи не одягає лінзи. Їй важливо відчувати енергетику глядачів, а не просто бачити їхні обличчя. І зовсім скоро юна співачка зможе відчути енергетику дитячого Євробачення. Дівчинка представить Україну на пісенному конкурсі вже 21 листопада. Разом із хореографом Андрієм Царем Анна підготувала особливий номер. Вот же Андрей Цар, режиссер-постановник номера Анны Тричер на дотячьем Евробачке. Доброго ранку, Андрей. Доброе утро. Всем привет. Как настроение? Отличное, сонное, но позитивное. Сонное, но позитивное. Итак, знаешь, Ань, ну уже маленькая победа, то, что ты участвуешь на, на Евровидении. На отборе ты была единственной конкурсанткой, которая пела вот на двух языках: на английском и на украинском. Откуда такое решение? Кто подсказал эту идею? Ну, во-первых, Евровидение – это конкурс, в котором собрались все люди со всех стран, и поэтому mm -hmm. мало кто знает украинский язык. И мы решили, чтобы вот такая, чтобы добавить еще английский язык, чтобы люди тоже немного понимали наш первая часть песня украинскую, а дружеская, по сути, по итогу от первой части, чтобы было что я Ну, а получается, английская часть – это месседж всей песни. Mm -hmm. Mm -hmm. Интересно, хорошо. Эм, со своим тренером Натальей Могилевской советую вас по поводу выбора песни. Ну, Натальей Могилевской я не советовала. Не, не, не советовала. Ну, и песню я не выбирала, а мы писали ее в сотрудничестве с Димом Лисицей и Алешей. И Алешей. То да. есть Алеша, как человек, который был на Евровидении, советовал, да, говорит, да. вот надо так. Хорошо. Э, Андрей, э, расскажи, пожалуйста, постановка. Это будет какой-то это будет балет, танцы, песни, что Нет, там будет. Мы в этот раз обходим сетевое движение стороны. То есть у нас все будет построено только на Ане на красивой декорации, свет и видеоряд. Mm -hmm. вот. То есть никого кроме Ани на сцене нет, будет? Нет, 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 нет. Мы вот весь акцент в песне на номере делаем на Аню. То есть на то, в каком она состоянии будет, как она будет исполнять эту песню, да. Вот. Хорошо, Андрей, расскажи нам про Аню. Аня вредная артистка. Знаешь, как звезды? Говорит, я этого делать не буду, да. я этого делать не хочу. Нет, конечно, в первую очередь мы отталкиваемся от Ани. Почему? Чтобы ей было комфортно, комфортно и нравилось. Но мы не так часто репетируем. Это и хорошо. То есть мы репетируем редко, но метко. И Аня из тех артистов, которые услышала и сделала. Хорошо, Анечка, тебе вопрос. Вот по поводу интересного информации, по поводу того, что э, ты не, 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 носишь линзы, но сегодня ты в линзе. Да, ну вообще по повседневной жизни я ношу линзы, так как это немного доставляет неудобства. Например, идешь и видишь, кто, что кто-то тебе махает, и думаешь, это тебе махает или нет. Ну на сцену ты, когда выступаешь, ты... Ну, стараюсь не одевать линзы. Мне так свободнее как-то, я чувствую себя комфортнее. Комфортнее, да? Не знал. Видишь, ты не знал. сейчас будешь использовать. Хорошо, по поводу Евровидение, волнуешься вообще? Есть какое-то чувство переживания? Ты же представляешь целую страну? Я безумно волнуюсь, потому что действительно большая ответственность лежит на мне. Я представляю не просто себя на конкурсе, а представляю целую страну на большом всемирном конкурсе. И каждый день просыпаюсь и вспоминаю, что, боже, совсем чуть-чуть осталось до того, как я поеду туда. И просто начинаю волноваться. И вообще, слово Евровидение мне как-то. А кстати, где когда? Это... А, ну, 15 ноября я уже туда еду, и это куда? репетировать. Да, в, э, Болгарию. Это в Болгарию. Да. И 21 ноября будет сама прямая трансляция. Мы будем болеть за тебя. А, так, Анечка, ну раз ты здесь, мы не можем тебя не попросить спеть хотя бы кусочек песни. Понятно, что как бы звук, можно сказать, не то, но попросим, да? Люда, ты, ты, ты присоединяешься? А я пришла Дела. в эту студию есть, не Лючка, просто так, нам, а да, с подарочком. Ты с подарками? Да, Пойдем, таким Андрей, небольшим. пойдем сюда. Так, а что, что за подарки, расскажи. Это такие... Ну, як, браслетики, да? А, так все радісне. Дякую. Присідіть, моє фанство, що ми будемо спіщати. Так, так. Написано, написано, написано. Анотрей Чюен Джуніор Євровізіон. Вот є написано. Це я вже вдягла. Подивіться. Ви ж до моєї сукні. Так, ну що? А, друзі, попросимо Аню заспівати. Анничка, прошумо. Іх на Євробачені. А по друге я хотів би сказати, що треба люду брати на підтанцюку. Yeah. Проспіває, а люди порспівають. Друзі, дякуємо про танцю. А Трінчев, переможця національного відбору на дитячі євробачення 2015. Хореограф і мій улюблений кум, хрещений моє молодше доньки. Андрій Цар були в нашій студії. на наші запитання перемоги на Євробаченні? Да? Дякую, так що Будемо повутайся. тримати скрещені пальці і кулаки. Будемо за тебе тут вітати.